Здравствуйте, мои дорогие! Весна в самом разгаре, и мне, как и многим из вас, захотелось обновить свой гардероб. Но не простой, а домашний гардероб. Надоели обычные футболки и спортивные штаны. Захотелось чего-то с налетом гламурности. В своих запасах я нашла, как мне кажется, подходящий для этого трикотажный пан-бархат. Не знаю, как и где, а в Германии он достаточно дешевый и есть большое разнообразие, как вы видите, ярких, красивых цветов. Именно из-за цветов и переливающейся фактуры я покупала его для карнавальных костюмов. И на всякий случай, так сказать. Вот один из костюмов, которые я шила из этого панбархата. Фотографии других, к сожалению, не сохранились. Я уже шила кое-что из домашней одежды. Покажу потом, сделаю показ, так сказать. И сейчас вот из всех этих остатков я хочу собрать полотно и продолжу шить, так сказать, вот свою новую домашнюю коллекцию. Буду делать, наверное, в технике Crazy Patchwork из кусочков покрупней. Мне кажется, вот эти цвета очень интересно сочетаются, напоминают что-то индийское. Собирать, а также шить изделия я буду на верлоке. А верлок у меня достаточно простой, недорогой, 4-ниточный. Первую иголочку, левую, которая образует соединительную строчку, я поменяла и поставила иголку для трикотажа. Про настройки я уже рассказывать не буду. У кого есть оверлок, найдет в инструкции. У кого нет, можно шить на швейной машине трикотажной строчкой или узким зигзагом. При этом срезы обрабатывать не на машине, а ножницами зигзаг. Поскольку у меня пэтчворк, да еще из трикотажного полотна, да еще и придерживаться долевой нити я, скорее всего, не буду, я приготовила утюг для того, чтобы отутюживать каждый шов, каждую строчку, которую я буду делать на верлоке, чтобы у меня полотно было ровное, аккуратное, ничего нигде не стягивало. Смотрите, какая красота у меня получилась. Я собрала два полотна,
Это для спинки, это для полочки. Я, наверное, снимала мало, как я собирала, но я увлеклась, и потом уже, когда я закончила второй, я заметила, что, ну, совсем немножко я снимала. Вот так это выглядит с изнанки. То есть вот припуски все я заутюживала, ну, я уже говорила, да. Вот, сейчас буду кроить. Кроить я буду очень просто. Я никакие выкройки делать не буду. Я взяла старую футболку свою, вот так ее разрезала, то есть половинка спинки. Ну, вы знаете, футболки бывают перекашивают вот здесь боковые швы, поэтому я просто ровненько сложила и разрезала вот так. Это половинка полочки и рукав. Кроить я буду тоже с припуском 0,5-0,6 под оверлок. Первым делом нужно будет стачать плечевые срезы. Так и так. После того, как плечевые срезы стачены, но еще не втачены рукава и не стачены боковые срезы, очень удобно сделать обработку горловины. Обработку горловины я буду делать вот такой бейкой. Я здесь померила, у меня получилось 55 сантиметров. Я вычла 5 сантиметров и выкроила вот такую полоску 50 сантиметров. Она выкроена поперек. Вот эта поперечная нить, она очень хорошо тянется, но я ее не буду растягивать, иначе у меня вот эти края, они все туда закрутятся внутрь. Я ее уже тоже вот стачала и приутюжила, и притачивать я ее буду вот таким образом, да, натягивая. Ну, я сначала булавочками ее зафиксирую, размечу, чтобы она у меня ровненько, да, была, и притачаю. Вот так выглядит горловина с изнаночной стороны. И вот так вот с лицевой. Все достаточно аккуратненько, ровненько. Теперь я втачаю рукава. Так, это у меня левый рукав, это правый рукав. Припосаживая их по окату. Ну, я их сначала вметаю, конечно, а затем уже втачаю. Рукава я втачала. Вот так получается, достаточно аккуратно все. Не забывайте, что нужно утюжить утюгом после того, как вы сделали строчку или что-то втачали, притачали. Тогда у вас изделие будет выглядеть намного аккуратнее и ровней. Теперь стачаю боковые срезы вместе со срезами рукавов. То есть вот так одной строчкой здесь и здесь. То же самое с этой стороны. Сейчас я обработаю срезы рукавов. Делать я это буду точно так же, как здесь. Здесь у меня 34 сантиметра получилось. Я вырезала такую полоску, вернее 2 для беек, длиной 30 сантиметров. Ну, точно так же немножко у меня будет присборено. Также соединю и также притачаю с этой стороны и с этой. Рукава я обработала, вернее низ рукавов, и осталось только низ. Низ я уже тоже подогнула, приметала и приутюжила. И пришивать я его буду на машинке зигзагом. Ну, вот так вот захватывая, да, чтобы у меня низ тоже был эластичный, поэтому зигзаг. Вот такая получилась яркая кофточка. Мне она очень нравится. У меня уже есть парочка вот из такого светло-сиреневого, такие однотонные кофты, футболочки. А такая яркая вот одна, вернее уже вторая. Еще одну я сделала белую с голубым. Все померяю, в конце покажу. Носить я ее буду вот с такими однотонными штанишками. Еще сейчас сошью штаны вот из такой ткани, темно-серый графит. И штаны я буду шить тоже без построения выкройки. То
Потому что у меня были вот штаны спортивные, черные. Они стали уже не черные, ну как-то потеряли цвет, им уже 10 лет. Но они очень удобные и хорошо сидят. Поэтому я их разрезала и по ним буду шить. Штанишки я дошивала вчера вечером поздно уже. Не хватило сил у меня поснимать остатки. Вот снизу я сделала такие манжеты широкие. В принципе, как на рукавах, только пошире. И здесь сделала такую широкую резинку. Ну, сейчас буду мерить, покажу, что нашила. Та-дам! Первый домашний комплектик. Вот так. Я отойду подальше, чтобы было видно. Штанишки тоже сиреневые с манжетами внизу. Они достаточно, ну, такие облегающие, не в обтяг. И такая простенькая футболочка. Второй комплектик с этими же штанишками сиреневыми. Это вот как раз та футболочка, которую я шила, да, показывала вам. Я, конечно, очень довольна, в полном восторге. Мне очень нравится, как удалось мне пристроить эти лоскутки ненужные, из которых уже ничего вроде бы не пошить. Ну вот, результатом я очень даже довольна. Удобно, ну, за счет того, что это трикотаж, то есть тянется. Вот. Костюм номер 3. Вот как раз с теми брючками, с теми штанишками, которые я шила уже поздно ночью, дошивала. Футболки и штаны я шила все по той футболке и по тем штанам, которые я показывала. Единственное, у меня получились футболки все разной длины. Ну, ничего страшного. И, честно говоря, я очень довольна тем, что я вижу. Как я и хотела, у меня получился, ну, такой домашний гламур. Очень даже нарядно и поблескивает с одной стороны, и скромненько так. Ну, благодаря фасону, наверное, простому. И что я хочу сказать. Я, честно говоря, не ожидала, когда я достала этот панбархат из шкафа. Я не думала, что получатся такие симпатичные вещи. Это был чистый эксперимент. Но мне этот панбархат было, честно говоря, не жалко, потому что он очень дешевый. Я думала, ну, получится, получится, не получится, выброшу. Оказывается, вот получилось. На вкус и цвет товарищей, конечно, нет, но мне нравится. Я результатом очень довольна. У меня остались еще вот лоскуты. Не знаю, хватит ли мне на 2 футболки. Рассыпалась здесь, потом подниму. На одну точно хватит. Буду еще шить однозначно, потому что, ну, это классно. Мне нравится, во-первых, за счет того, что это трикотаж, очень удобно.
нигде движения не стесняет. Ну, то есть, как обычная, в принципе, футболка и штаны, которые я носила спортивные. Но зато у меня сейчас вид будет более такой гламурный, да, опять же, повторюсь. Слово дурацкое, оно мне не нравится, но другого я в данный момент подобрать не могу. Вы уж извините меня, пожалуйста, если видео получилось не таким информативным, если я что-то забыла показать или рассказать. Но я была настолько увлечена процессом сборки вот этих полотен, что я могла просто забыть. Но я, честно говоря, я сидела 2 вечера до 3 часов ночи, я не могла оторваться, я не могла просто пойти спать, потому что настолько увлекательный процесс, да, вот этот, комбинировать вот эти кусочки, складывать, подбирать. Если кто-то не пробовал, попробуйте. Ну, творчество на 100%. Очень увлекательно, очень интересно. Если я что-то упустила, если у вас возникли какие-то вопросы, задавайте, пишите, не стесняйтесь, на вопросы я отвечаю. И я очень надеюсь, что видео получилось, ну, пусть, да, не таким информативным, но вдохновляющим. И кто-то из вас вдохновится и тоже захочет обновить домашний гардероб. На этом я буду прощаться. Если вам нравится то, что я делаю, пишите комментарии, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Всем желаю хорошего настроения. До свидания!